Добрый день, уважаемые друзья, уважаемые участники съезда. У меня, в принципе, был подготовлен достаточно большой доклад, но я посчитал, что, наверное, все-таки нет необходимости с ним сегодня выступать, поскольку все, что было представлено в этом докладе, каждый из вас, в принципе, знает уже, наверное, чуть ли не наизусть. В этом докладе, по сути своей, представлено было, как выполняются сегодня наши с вами планы. Те, что были определены в виде соответствующих задач, стратегических, оперативных, любых. Те, что предложили нам жители республики. В виде проектов народной программы, беспрецедентного мероприятия, когда каждый человек смог напрямую принять участие в формировании стратегии развития нашего региона. И именно это стало основой стратегии так называемой 2020. Амбициозной, но вполне решаемой задачей. Той, благодаря которой мы вместе сделаем нашу республику и нашу страну современнее и сильнее. И той, за реализацию которой с нас будут спрашивать по всем пунктам. И поэтому я считаю, что более правильно было бы, и это так и будет, выступить мне по итогам года в январе перед жителями, перед всеми жителями республики с отчетом о ходе выполнения этой программы, этих задач. А сейчас, я думаю, более важно поговорить даже не столько об этом, сколько о нашем ближайшем будущем. Сегодня Единая Россия является основным действующим инструментом на политической арене. И с этим вряд ли кто-то может сегодня спорить. Именно Единая Россия предлагает, продвигает и защищает наиболее значимые законодательные инициативы. И при этом не скатывается до популизма. Предлагается лишь то, что можно сделать с имеющимися в наличии ресурсами страны, республики, каждого города, поселения. Я буду откровенным и хочу сказать, что вот лично меня, как высшее должностное лицо республики, в первую очередь волнует, и это главная для меня задача, это стабильная политическая обстановка в стране, а значит и в республике. Нам не нужны новые революции и резкие смены режима, которые несут за собой годы перестроек, переделов. Мы все это с вами проходили. И помним, сколько необходимо сил, сколько необходимо времени, чтобы хотя бы частично возвращать стабильность в общество. Я уверен, что повторение этого урока сегодня не хочет никто. И мы должны сделать все для того, чтобы наши усилия не были потрачены впустую. На нас лежит огромный груз ответственности. Да, Единую Россию критикуют. И критикуют иногда справедливо. Но давайте посмотрим, на что готовы те, кто сегодня занимается этой критикой. Им не нужно сегодня быть большинством. Они не стремятся к этому. Они сами этого не хотят. Не хотят брать ответственность за принимаемые решения. Сегодня оппозиции выгодно находиться в как будто бы заведомо слабых условиях. Для них 10% это тот порог, за которым, больше которого уже начинается реальный спрос с них за их действия. Но все это не означает, что мы готовы ослабить или ослаблять свои позиции. Мы не должны оставлять свои проекты на середине пути. Только доведя их до логического завершения, можно рассчитывать на весомые результаты. И заметьте, они
есть уже сегодня. Все, что делается в республике сегодня положительного, это и строительство новых школ, детских садов, спортивных объектов, повышение заработной платы в бюджетной сфере, строительство и ремонт новых дорог. Ведь все это сегодня становится обычным событием, и это самый главный результат. Это говорит о том, что мы уже по-хорошему привыкаем к стабильности. Мы относимся к ней как само собой разумеющийся факт. И это правильно. И мы обязательно должны добиться сохранения вот этого отношения к положительным изменениям в республике. До дня голосования осталось 2 недели. Не самых легких для нас всех. Но я прошу мобилизовать все наши силы, обратиться к внутренним резервам, если хотите, ради одной цели. Не допустить остановки развития, а напротив, приложить все возможности, чтобы вместе строить будущее. Чтобы республика действительно стала тем местом, где комфортно жить всем нам и комфортно будет жить нашим детям. Я обращаюсь ко всем жителям республики. Если вы поддерживаете тот курс, который сегодня проводит правительство республики, если вы поддерживаете меня как главу республики, то сделайте 4 декабря правильный выбор. Каждый голос за нашу республику на федеральном уровне – это новое производство, это новые километры дорог, новое жилье, это развитие нашего региона. Я уверен, только объединившись всем вместе нам, это будет по плечу. Только вместе мы можем победить. И я уверен, что так и будет. Мы обязательно победим.